Всем привет. В этом видео я расскажу вам, как удалять и редактировать раскладки. Здесь есть определенные изменения относительно работы прошлой версии Эльфризарда, поэтому я это решил вынести в отдельный урок. Первое, что мы делаем, это делаем какую-нибудь раскладку. Неважно, в автоматическом режиме она сделана или в ручном. У нас есть короб, в котором разложены элементы. Чтобы отредактировать элементы, мы должны их выделить. Проводка ли мы это сделаем? Или клавишами Ctrl A, или каждый элемент отдельно зажатым Ctrl. -ом. Это не важно. Самое главное, что чтобы отредактировать, у нас они должны быть выделены. После того, как мы с вами выделили элементы, которые мы хотим в данном случае, я вам покажу, как их заменить. Мы заходим и выбираем модули, на которые мы собираемся заменять. Вот у нас получается так, такая комбинированная раскладка. Чтобы удалить раскладку, мы можем выделить короб и либо в панели в горячей панели нажать кнопочку удалить раскладку. Либо в окне раскладка элементов, также нажать удалить раскладку. Чтобы нам было проще, чтобы у нас короб не цеплялся к модулям, когда мы рисуем, мы можем с вами зайти в окно раскладка элементов и, например, заблокировать короб. Мы его сможем выделить, но он у нас не будет двигаться. То есть, когда мы с вами будем выделять линии для того, чтобы их куда-то сместить, короб уже цепляться не будет. Но обратите внимание, что все равно у нас система с ним реагирует. Поэтому, если у вас, например, вы выделили, а потом у вас что-то не двигается, скорее всего, этот объект у вас просто заблокирован. Снимите блокировку, и вы снова сможете редактировать все вместе. Когда у вас элементы находятся внутри короба, они связаны с этим коробом. Поэтому, когда вы будете перемещать короба, элементы будут перемещаться вместе с коробом. В принципе, здесь нету ничего сложного. Я думаю, что вы легко с этим разберетесь. На этом все. Спасибо. До следующих видео.